Сильные дожди, прошедшие в столице в минувшие выходные, вновь заставили некоторых горожан переобуться в резиновые сапоги, а автомобилистов выбирать маршруты без риска угодить в яму, скрытую под водой. Отсутствие или неисправность ливневой канализации заставляет коммунальные службы выводить на улицы города автопарк ассанизаторских машин. Наибольший объем ливневых вод у нас откачан с улицы Дзержинского, это возле столичного рынка, также с улиц Хабарова, Ярославского, Кальвица, Аюнского, Лермонтова и Автодорожная. Также хочу напомнить горожанам, что для оперативной работы коммунальных служб необходимо подавать заявки на откачку ливневых вод в единую дежурно-диспетчерскую службу по номеру телефона 44 45 64. В Сайсарах на улице Бекетова на въезде во дворы разлилось целое море. Редкий внедорожник может преодолеть его без опаски. Сегодня тут работает машина Кристиана Ирхана. Вот уже несколько лет Кристиан работает на ассанизаторской машине и ведет блог в социальных сетях, где рассказывает о своей работе. Есть специальные люди, которые ездят, представители от жилкомсервиса, Дорстрой, они ездят по объектам, смотрят самые проблемные места, плюс люди, обратная связь с людьми, которые, например, говорят, вот в этом месте у нас там затопленный участок, то есть мои подписчики мне же скидывают, например, вот по такому-то адресу, там большая лужа, и мы совместно с жилкомсервисом, допустим, едем на адрес, смотрим, если действительно есть лужа, откачиваем ее. Только за последние сутки с дорог и из дворов в Якутске откачано более 3270 кубометров воды. На борьбу с последствием ливней выведено 19 ассанизаторских машин, 18 мотопомп и 10 электронасосов. И без водоотведения и ливневой канализации такая ситуация будет наблюдаться в столице после каждого сильного дождя. Александр Хавренко, Илья Сыромятников, Якутск.